Все в точку. Все в точку сказали. Сейчас вот особенно, что происходит, не очень такое вот как раз Рахо, вот это. Как раз вот насчет кражи и бизнеса у меня такие моменты возникли. Я наоборот сейчас хочу развивать, но именно февраль, март месяц бутик переделывать, увеличивать бутик, продажи увеличивать, чтобы. И у меня был конфликт сейчас очень сильный сегодня по поводу подозрения кражи на работе. И он сказал, что сильно нервничаю, что может даже псориаз. И вот я сегодня так конфликтовала, что у меня голос пропал от нервов. Я вот буквально чаек попила, успокоилась и с вами. И вот я хотела задать вопрос. Можно? Да, конечно, задавайте. По поводу... Да, Да. задавайте, да. Да, вот по поводу бизнеса сейчас, допустим, увеличивать, он говорит, не надо. Э, Подождать мне, получается, после Пуджи начать все-таки стройку заново, там, ну, бутик расширять, э, перетрубацию делать с коллективом, увеличивать состав сотрудников. После Пуджи пока ничего не делать, да? Вот он сказал бизнес, сейчас вот не давать слова и не надо. Я понял. Сейчас தான். Да. ஜி அவங்க இந்த தொழிலை வந்து விரிவுபடுத்தணும்ன்றாங்க. இப்ப பண்ணலாமா இல்ல எப்ப பண்ணலாம், பூஜை பண்ண பிறகு பண்ணலாமா இல்ல எப்ப பண்ணலாமான்னு கேக்குறாங்க. ஏன்னா அவங்க வந்துட்டு பிசினஸ் டெவலப் பண்ணி புதுசு ஆளுங்கெல்லாம் எடுத்து வேலைக்கு பண்ண போறாங்களாம். தாராளமா பண்ணலாம். பிப்ரவரி மாசம் பண்ணலாம் சொல்லுங்க. До февраля подождите. До февраля, я так и думала, думаю, подожду-ка до февраля. Представляете? До Ну, февраля. вот говорю, не буду торопиться, До но пока почву подготовлю до февраля, да? Да. Планы все на Второй- бумаге начертите, все держите наготове, а как февраль уже приступайте к реальным действиям. Да, потому что как раз в Индию уеду уже, как раз до 10 февраля я буду. Ну, здорово. Второй вопрос. Проклятие змей предков. Но я это ощущаю, именно я с Тимуром об этом говорила, что чувствую проклятие по роду, по отношениям как раз, что я чувствую, это идет. Почему? Потому что сестра развелась, мама развелась, а я вот одна в семье, там, ну, уже 17 лет с супругом, но у меня постоянно мысли развестись. Вот как все сказал, вот, опять имя не запомнил. Гуруджи называйте, Гуруджи. Гуруджи, да, опять сказал Гуруджи, да, вот как это исправить? Пуджу опять заказывать, да? Вот это все. Давайте Ада. நாகதோஷம் இருக்கிறதுனால எப்ப பாரு தகராறாஞ்சி. அவங்க வந்து என்ன, இப்ப முதல்ல அக்காவும் டைவர்ஸ் ஆயிடுச்சு, அம்மா டைவர்ஸ் ஆயிடுச்சு. நானும் அதை பத்தி இப்ப பாரு யோசிச்சுட்டே இருக்கேன், அதுக்கு என்ன பூஜை பண்ணலாம் அந்த மாதிரி இருக்கிறது அப்படின்னு கேக்குறாங்க. ஓகே ஓகே. சர்பசாந்தி ஹோமம் பண்ணலாம். இல்லாட்டி